You're just not the right one for me. You never swept me off my feet. There's a difference between falling in love and simply plummeting. You're just not the right one for me. Everyone around would agree. There's a difference between feeling a spark and demolishing everything. Oh, there's a war in our hearts saying this ain't what you want, this ain't what you need, no. Oh, it's tearing us apart. This ain't gonna be easy, but baby, I'll do it. I know we're explosive, but there's something so right about who I am around you. You can take shelter in my arms. Just let go of your heart. We can survive, we can survive the fallout. Oh, I know this is gonna hurt. Are we sure this is gonna work? We're a volatile match that's waiting to strike. If we pull the pin, it might take months, it might take years for the dust in the ash to clear. Just enough for us to catch our breath and see the sky again. Oh, я желаю маме и папе, чтобы они были крепкими, здоровыми, и всегда у них было хорошее настроение, чтобы когда они работали, чтобы у них был хороший день. Дорогие наши Юлечка, Витя, мы вас очень любим. Мы вас поздравляем. У вас сегодня такой день в вашей жизни. Самый главный, наверное, день. Счастья вам, здоровья вам, благополучия. Пусть ваша семья будет крепкой, счастливой и здоровой. Ритка вырастет. Появятся еще у нас внуки. Мы вас очень-очень любим. Счастья вам и здоровья. Юля, Витя, такой день сегодня ответственный для вас. Мы желаем вам, дети, долгих лет, любви, счастья. Живите дружно, понимайте друг друга. Живите долго и с удовольствием. Растите своих детей, потом внуков. Счастья вам, любви, мира и благодати. Здоровья вам и многое лето. Юля, Витя. Семья Волошиных поздравляет вас с венчанием. Сегодня мы рады, что у вас брак заключен не только в ЗАГСе, но и духовный. Поэтому желаем вам, чтобы у вас семья была крепкая, чтобы все было хорошо, чтобы все были здоровы. Ну, еще добавлю добра, любви, процветания вашей семьи. Взаимопонимания. Взаимопонимания. Поддержки. Будьте счастливы. We can survive the fallout.
наши любимые кумовья, мы вас поздравляем. Желаем вам всегда оставаться такими же классными. Любви вам, взаимопонимания, поменьше ругайтесь. Мы вас очень любим. Чтоб у вас было все, и вам за это ничего не было. Хотим вас поздравить с таким знаменательным событием в вашей жизни, таким серьезным шагом. И хотим вам пожелать, чтобы ваша семья была дружной, чтобы вы любили друг друга. Мы вас безумно любим. И хотим вам пожелать, чтобы ваша семья расширялась, а вы становились... Слепайтесь и разлепайтесь. Сотворите чадо. Всего вам хорошего. Мы целуем, очень сильно любим. Мы с нашей семьей вас поздравляем с этим знаменательным днем. Было видно, как вы оба волновались. Значит, это событие для вас очень важно в вашей жизни. Мы вас очень любим и рады за вас, очень рады на самом деле. Да, счастья вам большого-большого.